Здравствуйте. Телекомпания ТВ+ приглашает своих зрителей в спорткомплекс «Олимпийский» на чемпионат Европы по стрельбе из пневматического оружия. Ну, прям скажем, что в перерывах между Олимпиадами не часто стрельба у нас гости в эфире, а еще и огромные изменения в правилах проведения соревнований произошли в прошлом году. И поэтому давайте совершенно по-новому сейчас взглянем на этот хорошо знакомый вид спорта, который как раз в Олимпиаде дарит нам множество медалей, за которым мы следим внимательно. Итак, новый взгляд на стрельбу. Ваш комментатор Алексей Мельников, и помогает мне сегодня разбираться в деталях и тонкостях бронзовый призер Олимпийских игр в Сиднее Евгений Олейников. Жень, доброе утро. Доброе утро, уважаемые зрители. Доброе утро, Алексей. Итак, у нас первый финал в рамках чемпионата Европы. Женщины, пневматический пистолет. Сейчас на данный момент идет представление участников финала. Ну и мы, наверное, тоже с вами займемся. Вот как раз на экранах вы видите нашу Любу Яскевич, которая квалифицировалась после стрельбы. Сейчас по жребию расставляют финалистов в финале. Вот она у нас на месте Би. И я думаю, все будем болеть за нее. Да. Ну и, соответственно, да, другие восьмерка участников и, соответственно, результаты квалификации, которые нам тоже любопытны. Здесь среди лидеров мы наблюдаем чемпионку Европы прошлого года, француженку Селин Гобервиль, которая показала и сегодня лучшую сумму в квалификации — 388 очков. И олимпийскую чемпионку из Украины Алену Костевич, которая набрала 386 баллов. Дальше три спортсменки из Сербии, Белоруссии, Германии по 385. Вот на первом огневом рубеже будет у нас выступать представительница Хорватии Владка Перван. Ее сумма 383 очка. И 384 набрала Люба Яскевич. Но как раз вот тут начинается новшество, начинается новое правило. Сумма квалификации никаким образом не учитывается во время проведения финала. Все с нуля, с чистого листа. В прошлом году были изменены правила проведения финалов. Сейчас квалификация никаким образом не участвует в распределении мест. Все девочки стреляют с нуля. И, в общем-то, добавила драйва, конечно, в стрельбу. Многие говорили о какой-то несправедливости, но мы хотим же, чтобы наша стрельба, вообще это как вид спорта, процветал и стал более интересным для простого зрителя. Поэтому мы старались и будем делать так, чтобы достичь этого. На четвертом огневом рубеже Моника Карш, представитель Германии. И рядышком еще одна немка, Стефани Турман. Ну, в общем, вряд ли их можно отнести к фаворитам. Но, опять же, вот сейчас нужно собраться и провести финал. Жень, ты как и спортсмен, и как тренер, чем отличается вот в этих новых условиях, как теперь готовится спортсмен? Больше ли акцент идет, может быть, на какую-то психологическую устойчивость? Может быть, какой-то, не знаю, другой психотип будет более успешен в этих условиях? Безусловно, здесь на первый план уже выходит именно психология. Техники не добавить в этот момент никак. И поэтому, я считаю, что если три спортсмена приехали от своей страны и участвуют в чемпионате Европы, наверное, это лучшие спортсмены. И дать им что-то технически, наверное, уже невозможно. А вот в психологическом плане, конечно, здесь требуется очень большая работа, потому что здесь будет... Мы сейчас увидим, формат финала очень изменен. Раньше было это 10 выстрелов всего лишь. Сейчас это уже 20 выстрелов. Причем даже эти 20 выстрелов разбиты на серии по 3 выстрела, 2 серии по 3 выстрела, потом одиночные выстрелы. И начиная с 8-го выстрела начнут выбивать наши финалистки. Вот. И к 19-20 выстрелу останутся двое, которые разыграют золото и серебро. На последнем огневом рубеже белорусская Виктория Чайка
будет выступать. Ну вот еще раз обратим внимание на предварительные результаты, о которых пока еще имеет смысл говорить. Самые стабильные сегодня с утра были Селина Габервиль и Алена Костевич, которая вот как раз, да, результат квалификации 388. Насколько этот результат хорош для квалификации в пистолете? Ну, этот результат позволяет всегда быть в финале. 388, 386. Ну, как правило, на любых соревнованиях это результат финалиста. Кстати, я хотел бы сейчас поздравить от всех нас нашу команду, девочек, потому что они сегодня в командном первенстве заняли первое место, обыграв на 1 очко команду Германии. Ну, наверное, они достойны поздравления нашего, и зрители, я думаю, присоединяются к нам. Ну и, соответственно, если посмотреть на прошлогодние результаты аналогичного турнира, чемпионат Европы проходил в Дании, в городе Одессе. Мы видим, кроме Селин Габервиль, которая заняла там первое место, Виктория Чайка была бронзовым призером, а Зарана Арунович заняла 4-е место. Больше никто из, соответственно, финалистов не попал, но вы понимаете, что конкуренция тут огромная. Сегодня в квалификации участвовали почти 80 спортсменов. Так что все решают действительно 1-2 десятки, девятки. Так что все здесь очень-очень близко. Итак, первая серия из 3 выстрелов. И мы будем с вами следить за лидерами квалификации впрямую. Но они сейчас не сразу определятся. Я думаю, что только после 3 выстрелов нам покажут, где кто и на каком месте находится. Но это девушки, которые действительно были самыми стабильными, да, в утреннем. Мы смотрим сейчас на... Опа! Посмотри, 8,5 у Селин Габервиль. 8,5. Ну, на самом деле сейчас стрельба не такая напряженная, я бы сказал, потому что на эти 3 выстрела дается 150 секунд, и финалистка вправе распорядиться этим временем по-своему. То есть она может там 2 выстрела сделать побыстрее, оставив на 3-й больше времени, да. А вот после 6-го выстрела начнется уже стрельба по 1 выстрелу, и там всего 50 секунд на выстрел. Казалось бы, да, и тут 50, и там 50, но разница, вот опять же, мы говорим о психологии, да, вот это чувствуется. Я как участник финалов, правда, такие финалы я не стрелял, но даже на том финале это чувствуется очень, когда у тебя есть время и когда его нет. Даже вот если говорить о природе пульса, который мы спортсмены, когда стоят на огневом рубеже, особенно большие соревнования, хорошие чемпионаты мира и Европы, пульс может достигать там 130-150 ударов. А природа пульса другая здесь у нас, чем, допустим, у тех же биатлонистов, потому что у них пульс от физической нагрузки, а у нас от этого бешеного выброса адреналина, потому что лимит времени, потому что ты хочешь быть впереди. И справиться с этим пульсом очень сложно. Надо в первую очередь тренеру говорить и знать, в первую очередь знать, чтобы говорить спортсмену, как же с этим бороться, что нужно предпринимать в этих случаях. Ну вот Селин Габервиль за 100 секунд все свои 3 попытки исполнила. Это не лучший результат. Вот посмотрите, у Виктории Чайки замечательно. 2 девятки и 10,5. И, собственно, у нас, наверное, сейчас Виктория и будет среди лидеров. Нет, у нас... Лучше немка отстреляла. Да, у нас... Турман имеет самый большой результат, причем она оторвалась больше. Вот сейчас посмотрим. Вот они, результаты. И посмотрите, как Селин Габервиль с первой строчки, как бы до начала такой виртуальный, падает аж сразу на последнее место. Да, вот это новый финал. Она бы имела преимущество в старом, но сейчас все по нолям, и поэтому здесь такая вот, это абсолютно нормально. По прошлому году уже мы все это видели и давно-давно обсудили. Ну, мы видели похожую вещь в Лондоне на соревнованиях по скоростной стрельбе из пистолета, когда с олимпийским рекордом, с мировым даже рекордом, да, выступил наш спортсмен, а в итоге занял 4-е место только Алексей. Посмотрите, первая серия, какая кучная у Любови Искевич. Немножко не по месту, правда, стрельба у нее, видите, идет на 10-11 часов, девятки. Ну, на самом деле, здесь еще не все потеряно. Здесь самое главное – это стабильность. И замечательный выстрел. 10,8. Да, смотрите, сразу молодец. Как график показателей резко скакнул вверх. Ну и, естественно, на первом
текущем месте. Вот эти циферки, видите, которые определяют текущую позицию. Ну вот видите, и Владка Перван тоже начала неплохо, хотя результат-то у нее не самый хороший был в квалификации. А стреляет она довольно здорово. По крайней мере, стабильно. Да. Вот относительно своего среднего уровня, вот эта тоже линия, которая справа обозначена как 9,6, она так примерно и идет. О чем это говорит? О том, что она спокойна и морально устойчива? Ну, может быть. Вы знаете как, здесь может все поменяться. Сейчас, я же говорю, сейчас довольно медленная стрельба, да, вот эти 2 серии по 3 выстрела. Когда начнется одиночные выстрелы, а там может все поменяться. Хотя, вы знаете как, есть люди, которые наоборот стреляют эту хуже серии, да, которые длинные, так скажем, по времени. Одиночные лучше стреляют. А есть наоборот. Ну, здесь сейчас все будет видно. Я думаю, что надо просто внимательно наблюдать нам за ходом этой борьбы. Владка Перван последний свой выстрел кладет 10,5. Мы смотрим на Стефани Турман, которая лидировала у нас после первой тройки. Ну вот у нее 8 в конце и 9 в 4-й попытке. И, соответственно, она сейчас уступает лидерство как раз белорусской Виктории Чайко. Виктория Чайко вырывается вперед. 61,3 очка. Мы видим, что она целых почти 1,8 очка она выигрывает. Нет, она даже... Это Моника Карш оказывается на 2-м месте. 59,5 очков. А Турман, да, делит 2-3 место со своей подругой по команде. Француженка поднялась на 5-ю строчку, а Алена Костевич, которую мы считали одним из фаворитов, пока в зоне выбывания. Последний человек, 8-й результат, через 2 выстрела отправится отдыхать. Вот тоже новое правило. И, конечно, сейчас будет, наверное, наибольшее внимание именно на Алену Костевич. Олимпийская чемпионка Афин, чемпионка мира 2002 года в этой дисциплине, 28 лет Алене и текущий 8-й мировой рейтинг. Ну, вот мы сейчас наблюдаем как раз за нею с правой стороны Алена. И сейчас между Аленой и Любой Яскевич решается судьба 7-8 места. Хотя это может все поменяться. Попади они хороший результат, и они могут подпрыгнуть в нашей турнирной таблице. Вот мы смотрим 7-й результат. Тут 7-й выстрел и отсечка у нас оставляет Викторию Чайку на 1-й строчке. Костевич 8-я, Яскевич так и остается, увы, на 7-м месте. Пока не удается подняться. То есть, видите, пока перестановки идут в серединке турнирной таблицы. Лидер и 2 аутсайдера неизменны, но Люба Яскевич опережает Алену Костевич на 2,2 очка. Да, огромное преимущество, которое за 1 выстрел в пневматике практически невозможно потерять. Ну, давайте не будем говорить, можно и невозможно. Давайте подождем. Сейчас 1 выстрел, и все определится. Судьба 8-го места сейчас решится в течение 50 секунд. Ну и время пущено. Секундомер отсчитывает. Кстати, вот сейчас зрители хлопают, новые правила позволили болеть за наших спортсменок, поддерживать их как-то. Раньше финал не позволял этого сделать. После команды «Старт» должны были зрители соблюдать тишину. Сейчас вот для зрелищности, для эмоций, выплеска эмоций для зрителей позволили им хлопать, поддерживать своих спортсменов. 9,9 у Алены Костевич. Она, видите, снимает козыречек, который защищал от света. Все-таки она остается на последнем месте. Покидает финал, занимает 8-е место и покидает финал. А смотрите, Люба Яскевич приподнялась на 6-ю строчку, так немножко себя обезопасив от следующего вылета. Хотя, конечно, там 1/10 очка — это минимальное, супер минимальное преимущество. Но будем надеяться, что Люба сейчас соберется и покажет, на что она способна. Итак, результат после 8 выстрелов. Вот он на ваших экранах. Владка Перван сейчас ближайший человек, который может покинуть соревнование после 2 выстрелов. Это 1-й огневой рубеж. И, к сожалению, пока еще рядом от зоны выбывания Любовь Яскевич. 2-й огневой рубеж, соответственно, мы
Будем за ними следить внимательно. Лидер вот тоже была на ваших экранах. Виктория Чайка на 8-м рубеже. В лидирующей группе тоже минимальный разрыв. Всего 0,6 очка. Ну, на самом деле для пистолета, да, это какой-то совсем смешной разрыв. Но сейчас мы все увидим. Девятка у Владки Перван, поэтому она остается на 7-й строчке. Девятка, к сожалению, и у Любови Яскевич. Ну, отрыв немножко увеличился. Теперь уже полочка, а не 10-я. Поэтому зона безопасности немножко расширилась для Любы. Итак, добавляем результаты 9-й попытки. Перестановок нету никаких. Виктория Чайка по-прежнему во главе. Но всего 0,3 отстает от нее Моника Карш. Вот неожиданно, я бы сказал, темная лошадка нашего финала. Поскольку у девушки фактически никаких серьезных достижений за ее карьеру не было. Лучший результат на чемпионате Европы — 14 место. И в Кубках мира выше не В общем-то, поднималась. да, она, будем говорить, так уже, можно сказать, возрастной спортсмен, 31 год ей, да. Ну, когда-то ж надо выстрелить. Видимо, подошло то время, видимо, тренерские усилия возымели свое действие. Мы смотрим, как она здорово стреляет в финал. Так, запущен секундомер, стреляет Владка Первым, не ждет. Ну, собственно, и Любовь Яскевич тоже стреляет быстро. У них, видите, пока 2-3 место, но просто соперницы еще не выполнили свои попытки. А так Владка, в принципе, уже тоже снимает амуницию. И, видимо, хорватка готова покинуть огневой рубеж. Да. Так и есть. Да, Владка Первым покидает, занимает 7-е место. В финале ей покидает рубеж. Да, сейчас у Любы большая задача обойти Габервиль, потому что это действующая чемпионка Европы. Я думаю, что просто так она не сдаст свои позиции, будет бороться до конца. Но Люба, кстати, последний год очень здорово стреляет именно в финальные серии, именно вот в новом формате. Поэтому хотелось бы надеяться, что сейчас она соберется, возьмет себя в руки. Ну и кроме того, у нас смена лидера. Моника Карш забралась на 1-ю строчку. 0,5 уступает ей Виктория Чайка. Ну, да, Турман, немка, значит, у нас на 3-й позиции, уступает лидеру 1,4 очка. в любом случае, вот в этом формате, на самом деле, гораздо больше нервов. Вот я как зритель, с одной стороны, а с другой стороны, комментатор 2000 года, я понимаю, что сейчас и публика реагирует гораздо живее, потому что этот формат предполагает, ну, по крайней мере, для людей, которые наблюдают по телевизору или с трибун, гораздо больше интерес. Конечно, мы вот на пресс-конференции перед началом чемпионата Европы говорили об этом, что хотелось бы сделать стрельбу комфортной для простого зрителя, чтобы это был своего рода театр какой-то, что ли, да? Когда ты приходишь и даже не понимаешь, что происходит в начале, да, там буквально после первых 2-3 выстрелов ты разбираешься, пусть даже на каком-то очень дилетантском уровне, но все равно ты начинаешь понимать, что это за вид спорта. Ведь это тоже вид спорта, он нормальный, абсолютно нормальный, как и все, как и легкая атлетика, как, я не знаю, там борьба, штанга. Это такой же спорт. Многие на него не обращали внимания до тех пор, пока мы не стали его показывать вот так, как мы сейчас это видим. Увы, перед 12-м выстрелом Любовь Яскевич проигрывает француженке Губервиль. Очко и 0,1. Да, очень много. Как вы уже понимаете, точность стрельбы в пневматике очень высокая. Собственно, ниже 8-ки сегодня никто не стрелял. Это значит, что для финалистов чемпионата Европы, наверное, это грешно стрелять дальше 8-ки. Ну вот, значит, сейчас от Любы нужно 10 с дополнительными десятками. И при этом надо очень хороший выстрел. француженка дает 10 ровно. И это значит, что ее Любовь, к сожалению, не догонит. Да, к сожалению. И вот мы видим, что 8,5 ее текущая попытка. Вот она была у нас красным отмечена. Это моменты, когда она была близка к вылету. Но в итоге вылетает, к сожалению, сейчас. Но мы все равно похлопаем, наверное, Любе. Потому что 6-е место, чемпионат Европы, это неплохо. Это очень хорошо. Следим мы дальше за нашими финалистками. Сейчас
Смотрим на табличку. Арунович Зорана 1,4 очка проигрывает Габервиль. И я думаю, что, наверное, все-таки на вылет первая она. Ну да. А у Любы, я смотрю, на самом деле это лучший результат пока в ее карьере. У нее были медали, но на юниорском уровне, вот именно на чемпионатах Европы. Если брать другие достижения, то в Кубках мира серебро. Да, она была в призах на этапах Кубка мира. Да, 5-е место в финале Кубка мира. И Олимпиада в Лондоне, мы помним, обидное 4-е место. Это, в общем, надеялись на медаль. Как никому другому известно, как это обидно занять 4-е место. Я был 4-м в Атланте в 96 году, да. Слезы на глазах. Особенно у девочки, наверное. Я помню, она даже не смогла интервью дать после этого олимпийского финала. Ну, а нам, значит, сейчас за кого же нам остается болеть-то? За Вику Чайку? Я думаю, что да. Братья белорусы, сестры белорусские должны в этом раз. Она очень опытный боец, очень опытный боец. В прошлом году она выигрывала, по-моему, и этапы Кубка мира выигрывала. И, насколько мне помнится, и не один раз. Тоже 4-е место на Олимпиаде в Пекине. Ее лучший результат. Чемпионка мира, но среди юниоров. Бронза была у нее во взрослых выступлениях. Вот, посмотрите, ее стрельба. Был один провальчик, но потом она выправилась. И, соответственно, ее диаграмма, вот этот график полез вверх. Сейчас выступает всего лишь... Нет, сейчас она вышла на первое место у нас. Да, она выигрывает Карш, она выигрывает 0,7 очка. Ну и болеем за Вику Чайку. Ну, а это наши кандидаты на выбывание. Зарана Арунович, ее попытка 9,9, у Селин Габервиль 10,7. И видите, Зарана вот красным окрашивается ее последний результат, крайний справа. Зарана тоже собирает вещи. Доставляет, правда, оружие. Это вот тоже, да? Да, это нововведение. Да. Даже если ты на квалификации закончил стрельбу, ты оставляешь все там, на рубеже, и только сам покидаешь рубеж. Еще одно нововведение. Обязательно должна быть леска ярко-красного или ярко-желтого цвета, вставлена в ствол, чтобы судья, который следит за безопасностью на рубеже, видел, что в стволе ничего нет, оружие разряжено. Ну и посмотрите, осталось 4 человека у нас в финале после 14 выстрелов. Все очень быстро, динамично и интересно. Лидер Виктория Чайка, дальше две немки и Селин Габервиль. Чайка, напомню, в прошлом году в финале получила бронзовую медаль. Вот, казалось бы, да, Алексей, прошлый финал и это, да, там 10 выстрелов, здесь 20, но здесь... Кажется, он скоротечный и динамичный. Да. Драйв есть. Здорово. Вот по напряжению нервному абсолютно с тобой согласен. Я вот впервые здесь на российском чемпионате Европы увидел вот этот формат. Пока до этого только читал. И действительно разбираешься быстро, а дальше увлекаешься процессом. Смотрим, Виктория Чайка у нас попала 9,6. Но это не подпускает немку немножко. Не мешает ей остаться первой. Пока до 0,4 очка она выигрывает у Моники Карш. Смотрим. И Турман 0,9 очка. Она проигрывает Карш. Ну, в общем-то, сейчас решится судьба наших 3 медалисток. Я думаю, да. 2,2 француженка Селин Габервиль проигрывает ближайшему конкуренту. Это очень много, и, видимо, Селин сейчас будет тоже скоро собирать вещи. Чемпионат Европы был, да, в прошлом году она его выиграла, в новом формате уже стрелялся финал, да, в этот раз вот что-то пошло не так. Что-то пошло не так. Но Селин, как мы видим, уже и в прошлой попытке, соответственно, была на последнем месте. Вот красным отмечен ее результат 9,4. Мы неожиданно чувствуем вибрацию трибун, когда такое было на стрельбе. Ну нет, конечно. Нет, но есть такая реакция и вибрация на трибунах. Правда, совершенно на других соревнованиях. Это у нас чемпионат Германии, когда проходит клубный. Да, там разрешено было давно-давно кричать и топать. И бить в барабаны. Да, мы видим, покидает, занимая 4-е место, покидает рубеж. И остаются 3 претендентки на золото
серебро и бронзу. Ну вот, собственно, начальный результат. Как раз мы следили же за первой серией, когда были две восьмерки, которые, собственно, и испортили всю жизнь. Да, ну мы смотрим, Виктория Чайка в эту серию из 2 выстрелов очень плохо отработала. 17,6 очка. Значит, ну, я думаю, что там 8-9, скорее всего, были 2 пробоины. И она уже на 3-м месте. И вот она уже на 3-м месте, да. Ну, правда, немного проигрывает. 0,3 всего лишь в борьбе за 2-е место. Ну, на самом деле, это напряженная ситуация. А вот сейчас, наверное, самые-самые нервы начинаются. Да, вот сейчас вот я гарантирую, что сейчас пульс не меньше, чем 120-130 ударов у каждого спортсмена будет, когда прозвучит старт команды. Итак, две немки рядышком друг с другом. 5-й и 6-й огневой рубеж. И Виктория Чайка на 8-м. Она так как бы в одиночестве. Тоже непривычная ситуация для стрелка, когда вокруг тебя нет никого. Да, да. Так, я думаю, что немки обиделись очень на наших девочек, которые отобрали у них командное первенство, обыграв на очко. И вот они здесь сейчас реализуют свои амбиции. Тут нам показывают лидеров. Стреляет Турман. 8,2. Вот, смотрите, сразу у нее кривая вниз пошла. И то же самое восьмерка у Моники Карш. Ну, вот смотрите, какая есть возможность у Вики подобраться к ним. Но Вика тоже, ну нет, хотя бы 9,2. Ну, отыграла, да, отыграла. Всего лишь очко на лидеру проигрывает Монике Карш. Напряжение очень большое. Добавляется балл у Виктории Чайка, и она перемещается на 2-е место. Сейчас важнее, наверное, вот этот момент, не попасть далеко. Нельзя попасть далеко. Сейчас любая десятка, даже 10-0, самая плохая, так скажем, да, это панацея для того, чтобы остаться здесь наверху. Немецкий тренер. Нервничает. Ну, хотя что нервничать? Уже Петр его Крайнис. девочки с медалями. Да. Гарантированно с медалями. Итак, Виктория и Стефани Турман. Две ближайших к вылету спортсменки. 37, 36, 35 секунд. Ну, собственно, спокойно укладываются в отведенное время, даже с запасом. На самом деле, дольше 40 секунд вряд ли кто стреляет, потому что после 40 секунд начинается тот мандраж, который вообще не унять, прямо скажем. 9,6. И Виктория Чайка выбывает из соревнований. Увы, да. Именно она сейчас занимает 3-е место, получает бронзовую медаль чемпионата Европы, покидает огневой рубеж Виктория Чайка. Повторение результата прошлого года. Да, да, ну, в общем-то, стабильно. Смотри, какая хорошая была у нее серия в середине. 10,6 и 10,8. 10,9 даже был идеальный результат. То есть выше просто не бывает. После 10,9, видимо, что-то там случилось у нее с нервами. И следом было 8,7 сразу. Ну, собственно, эти два выстрела не идеальными получились. Все равно поздравляем команду Беларуси с медалью. И остались у нас две немки, которые сейчас разыграют у нас золото и серебро. Вот вам и темные лошадки. Про Карш мы немножко рассказали. Стефани Турман. Олимпийские игры в Пекине. 23 место. Чемпионат мира. Лучший результат в 2002 году. 16 место. На Кубке мира была 15. В том же самом 2008 году в Пекине. Собственно, никаких серьезных достижений. Да, ничего. И вдруг она с медалью, а то и... Вот тебе Моника Карш 7,5. Только мы с тобой говорили, худший выстрел. Что дальше восьмерки. За финал, да. Вот они, нервы, вот он новый формат финала, когда ты чувствуешь за собой дыхание, не имея преимущества с самого начала. Кстати, девушки, вот им сейчас 31, и то, и другой не очень близки, получается, по возрасту. С 94-го года занимается стрелковым спортом Карш, с 95-го Турман. И последний выстрел, который определит чемпиона. В 80-х проигрывает Моника Карш Стефани Турман. Ну, это чисто такой психологический задел, скажем так, у Турман перед Карш. Поэтому давайте смотрим. Интересно, что же предпримет Моника после такой неудачи 7,5. В общем-то, все в ее руках еще. Турман 10. Ну, это, да, все.
Я думаю, что судьба золотой медали решена, потому что 10,9 попасть невероятно сложно. 8,9. Тут еще одна восьмерка. И Моника Кадж, посмотрите, две последних попытки ее, два выстрела оказываются худшими вообще во всей серии. Друга спортсменки из Германии. Да, конечно, это здорово стоять рядом на пьедестале. Первое, второе место. Мы тоже их поздравляем. Поздравляем Любу Яскевич. Поздравляем еще раз нашу команду. Первое командное место. Здорово, молодцы девочки, хорошо. Да, еще раз напомню, что у Любы Яскевич 6-е место. Но, собственно, на фоне выбывания в самом начале еще соревнований олимпийской чемпионки Алены Костевич, мы видим, что она справилась лучше даже с новым форматом. А вот слезы чемпионки. Да. Ну, первая серьезная медаль, серьезный результат в карьере. Шел, да, с 95-го года. Это дорогого стоит, конечно. Посмотрите, сейчас девушку нужно будет валерьянкой отпаивать, прежде чем отправить на пьедестал почета. Ну и, возможно, какие-то слова она сможет все-таки сказать нам в таком флеш-интервью. И, Алексей, тут никакой гарантии нет. Опять же, вернемся к новому формату финала. Да никакой гарантии нет, чтобы она бы такой бы успех ее посетил, если бы был старый финал. Да, всего этих 10 выстрелов. Ее результат был сколько? 385. А, они вместе, в серединочке были с Стефани. 3 очка до лидера. Ну, в общем-то, немного. Может быть, все было бы по-другому. Но я думаю, что так интересно. Намного интересно. А вот смотрим, как, собственно, насколько равномерно развивались вот эти вот пики и спады спортсменок во время соревнований. Достаточно ровно, кстати. Кадж стреляла, вот она была лидером раз-два. И последние две попытки, которые провалили. Турман была перед последними выстрелами, был провал этот, да? Да. Но последние два выстрела оставили ее все-таки на первом месте. Это говорит о хорошей подготовке человека, спортсмена. О хорошей подготовке психологов. Кстати, мы сейчас в этой системе отбора, которая новая у нас в этом году принята, подключили науку, так скажем. Но тут, похоже, без нее уже не обойтись. Да, потому что у нас работает комплексно-научная группа, работают психологи, работают и физиологи, работают, команда проходит обследование, каждый участник. На самом деле надо понимать, что сейчас это очень важно, очень важно. Вот, кстати, как ты считаешь, психологически более устойчивые же, наверное, возрастные спортсмены? Получается, еще большее преимущество они получают над молодежью? Нет. Что касается, опять же, это мое субъективное мнение, да, что касается... Но ему можно доверять, да, призер Олимпийских игр, чемпионатов мира и вполне успешный, кстати, тренер. Я не сказал, что уже не его подопечные на юниорском уровне тоже берут медали. Ну, и на взрослом уже берут. Назар Логинец в прошлом году стал чемпионом Европы. Извини, не знал. Итак, вот... Мы говорили о том, чтобы мы в этом случае говорим о тренерской составляющей, да, о том, что сейчас система отбора настроена так, что случайный человек практически не может попасть в команду. Система отбора у нас сейчас настроена по нескольким этапам, нескольким соревнованиям, довольно очень важным. Давайте мы к этой мысли вернемся. Сейчас Стефани Турман делится своими впечатлениями. Первое в жизни успешное выступление на таком серьезном уровне. Стефани Турман в эфире НТВ+. Стефани, what are you feeling now? It's important. Yes, I'm happy. I win gold. That's the first time. Yes, I must cry, sorry. It's okay. Yeah. What do you think about this final? It was, for me, it was the first time because I had to make a break for 1.5 years. And, Стефани, оказывается, брала перерыв в своей карьере, 1,5 года. И для нее, естественно, замечательный был финал. И публика ее поддерживала. Естественно, видите, она до сих пор плачет.
that's the best we can do. Да, это лучшее, что thank мы you могли much. сделать. Две Congratulations. немецкие Fantastic. спортсменки Fantastic на interview. первом и втором месте. Поздравляем Стефани Турман, которая пошла утирать слезы свои дальше. Она пошла готовиться к награждению, которое тут же будет. Вернемся немножко к системе отбора нашей команды, Алексей. Я хочу сказать, что сейчас очень напряженная обстановка бывает перед теми или иными соревнованиями по одной простой причине, что этих соревнований в системе отбора 4. И мы имеем в команде людей, которые прошли эту жестокую и жесткую сетку и попали сюда, здесь, на чемпионате Европы будут выступать. Итак, в спорткомплексе «Олимпийский» завершился первый финал, взрослый финал на чемпионате Европы по стрельбе из пневматического оружия. Девушки разыграли медали в стрельбе из пистолета. Тройка призеров у нас два представителя Германии: Стефани Турман, Моника Карш, серебро, и белорусская Виктория Чайка получила бронзовую награду. Соответственно, наша Любовь Яскевич занимает 6-е место. А мы с Евгением Олейниковым продолжаем обсуждать вот эти новые правила и особенности подготовки к соревнованиям в таких новых условиях. Опять же, пример Алексея Климова в Лондоне. По-моему, он сам был совершенно в шоке от этой ситуации, когда, показав мировой рекорд в квалификации, в итоге он остался вообще без медали. Алексей, правила изменились кардинально, и приходится сейчас и тренерам, и спортсменам думать над тем, как же сейчас подходить к финалу, к этому финалу, если ты в него попал. Что нужно говорить, что нужно делать. Потому что сейчас в этой жизни очень много изменений. Я имею в виду стрелковая жизнь. Очень много изменений. И люди, которые занимаются этим делом серьезно, они стали серьезнее к этому подходить. То есть квалификация тренера, как выводящего человека, да, на финал спортсменам, она должна быть увеличена намного. Он должен стать уже не только тренером как таковым, он должен быть уже и психологом в своем роде. Поэтому сейчас становится интереснее. Вот мне, например, моя тренерская деятельность очень нравится. Мне нравится это общение, то, что я когда-то что-то сам переживал. Уже сейчас перед этими соревнованиями я какие-то свои наработки передаю своим ребятам. Будем надеяться, что это было то, что я говорил и делал, было правильно. А ты вообще сам не пробовал именно вот по такой нокаут-системе провести, ну, если не соревнование, то, может быть, хотя бы такой тест в таком настоящем боевом режиме? Дело все вот в чем. На тренировке вот этого накала, который мы видели здесь сейчас, даже вот эти слезы, да, ну, это невозможно достичь. Ни под каким предлогом. Я даже не знаю, какой должен быть стимул у спортсмена и у тренера, да, чтобы на тренировке сделать ситуацию похожей на финал чемпионата Европы, мира или Олимпиады. Это невозможно делать. Чтобы научиться стрелять в финал, нужно в нем быть всегда. Нужно его стрелять, стрелять и стрелять. Тогда придет успех. Потому что ты с каждым разом все больше будешь понимать, а что же делать, где была твоя ошибка, как ее исправить. И исправив ее и попав в следующий финал, ты сможешь улучшить, увеличить свой результат.
Вот на этом и стоим. Самая приятная церемония, естественно, для призеров. Я думаю, мы сейчас еще увидим, как эти эмоции были непосредственно во время соревнований. Ну а то, что сейчас происходит в Олимпийском, мы видим, что олимпийский чемпион по фехтованию Павел Колобков будет награждать. Тоже очень приятно, наверное, и почетно. Да, заместитель министра спорта нашей страны. Ну и, кроме того, напомню, что у нас совсем скоро и второй финал сегодняшнего дня. Это пневматическая винтовка, это мужчины. И там, я думаю, наших представителей в финале даже может быть больше, чем один. Я очень надеюсь на это. Да, мы сейчас здесь сидим в комментаторской кабине, а сердце мое там на рубеже, где стреляют наши ребята. 12:45 мы начнем свою вторую трансляцию из Олимпийского. Про второй финал сегодняшнего дня. Пока бронзовую медаль получает Виктория Чайка. Стабильность тоже показатель мастерства. Безусловно, она молодец. Да, ну и две немки по праву заслужили золотую и серебряную медаль. Они стреляли очень здорово. Лучше всех, что тут говорить. Как наши юниоры выступали вот в предыдущие дни соревнований. Я видел одну медаль. Ну, довольно неплохо, потому что Володя Масленников был вторым в упражнении на винтовке. Да. Виталина Бацарашкина была третья на девчачьем пистолете. И команды они были вторые там и там. В общем-то, результат достойный, почему же нет? Да, насколько непривычно Стефани подниматься на верхнюю ступень пьедестала. Для нее, в общем, действительно, сегодняшний день запомнится на всю жизнь. Похоже, валерьянка не очень помогает. Да, как-то она до сих пор плачет. Вы посмотрите, а? Она нет, улыбается. Что ж, новые правила, новые лица, новые чемпионы на московском финале по стрельбе из пневматического пистолета. Торжество немецких спортсменок, хотя в команде, в квалификации они проиграли сборной России. Это очень приятно еще раз упомянуть. Но вот, к сожалению, на личный финал Немножко не осталось сил у Любы, да. не хватило. Ну, ничего страшного. Она спортсменка молодая, я думаю, что она еще не один раз себя покажет. Ну что ж, первый вид программы сегодняшнего дня заканчивается. И, соответственно, вот мы наблюдаем, как проходил этот финал, как выбывали с большим неудовольствием. Сначала Алена Костевич, потом чемпионка Европы француженка Гобервиль. И вот слезы чемпионки.
Да, замечательный, интереснейший финал получился. Ваши комментаторы на этой трансляции Алексей Мельников и Евгений Олейников. И мы совсем скоро в 12:45 встретимся вновь в этом же тире. Будем наблюдать за соревнованиями мужчин с пневматической винтовкой. До встречи.